Друзья, всем привет! Ну что ж, продолжаем сгадывать матчи. у цьому видео я хочу пригадать матч, который отбывался в Английской Премьер-лиге в сезоне 2022-2023 -го, года. 27 серпня 2022 рік матч Английской Премьер-лиги у себе вдома на Энфилде. Команда. Юргена Клопа, прямая Борнмут, 9-0, Ливерпуль промогает, дубль Роберта Фермина, дубль Луиса Диаса, гол Харвели, Ада Трента, Александра Арнольда, Верджила Ван Дейка, автогол Мефа, автогол Карвалио, то Ливерпулю перемогу. Друзья, давайте с годами все вот матч по порядку. Ливерпуль, Иргин Клопп, главный тренер команды, 4-3-3 стартовая раставка у господарев, Алисан Бекер воротах, пара центральных захисниках Джо Гомес, Верджил Ван Дайка, Эндрю Эберцентрент, Александр Арнольд Павлангек, Фабинет, Джорн Хендерсон Харвелет, 3 копии в захисники, Мухаммед Салах, Луис Диастер, Роберт Ферминов Нападиц, стартовая раставка Ливерпуля. А Бормут, головный тренер команды Паркер, 4-2-3-1 стартовая расстановка а Бормута. а траверс в воротах, Мефом Сеннесси, пара центральных защитников Смит Земура по флангах, Лер Макук, опорный пивзахисник и Кристи, атаковальный пивзахисник, Антони Таверни по флангах, там Муру Нападе, Это стартовая расстановка команды Бормут. Теперь, друзья, давайте говорить про сам футбол, про сам поединок. А Ливерпуль с первых же секунд матча команда Юргена Клопа завладела инициативой. Третья матча атакует Ливерпуль. Салах, передача Фермина. Подача ведет Роберт Фермин. Луис Диас удар головой. Гол! Луис Диас! Третий на матчу. 1-0 вот Дуже швидкий старт для Ливерпуля. И цещи будут будет, друзья, початок. Роберт Фермина. Голевая передача, Луиз Диас гол. Он, друзья, буквально три хлыны потом проходит проходят, хлына матча. Ливерплеер такой, Салах, Макамед Салах, передача, Фермина. Э -э, Виткедемич на Харвелет, на Харвебе, гол, 2-0, Хар забивая. Сбивает Харви Эллиот, идеальный удар э, в Англии. С метра 20 -ты. просто идеальный Роберт Фермина, куча мяч на Харви а то из левой ноги, прицеливается и в сомисненький дальний кут пробивает 2-0. На 6-й холодной Ливерпуль же выиграет 2-0. Но это еще был не конец, Ливерпуль продолжает атаковать, Роберт Фермина делает 2 голевые передачи, но еще будет 3 голевая передача, будет хитрик Роберт Фермина за голевыми передачами. 28-й архив, Фермина, очень здорово ведет мяч на тренд Александра Арнольда, тренд, удар с мэтра, 3 гол, тренд Александр Арнольд шикарный гол тренда. Трента. Шикарный гол тренда. Трента. Роберт Фермино записал до своего пассива голевую передачу. Роберто Фермино откидывает на Трента. Трент пробивает и забивает гол Трент. 3-0. Ливерпуль забивает хет Роберт Фермино за голевыми передачами. Из за Роберт Фермино шикарный матч за это проводил. Uh, друзья, это еще был на Кеннесси, мы еще на 31-м матче, Ливерпуль прудов Жатагуаты, Махамед, салах, Египетский король, Упеняется на Парамфландии, Египетский король, Махамед. передача, мяч, случайно, футболиста Бормата, вылетает удар Луис а гол, 4-0, Ливерпуль, забывает еще один мяч на 31-м матче, забывает мяч, пропущен Луис Диас, а вот это еще был, друзья, на кинец. Кутуи, Энн Робертсон, 45-й матч, Энн Дю Робертсон, Подейкот вы шотландец. Хорошая подача. Подача Верджил Ван Дейку. Удар! Гол! 5-0 Верджил Ван Дейк. Забывая 5-0 на корость педалечных Хиргена Клаба. На тему первый тайм завершается. Ливерпуль промагает. У Ливерпуля, до речи, друзья, на другой тайм выйдет Коста Симикас, Карвали, Кларк, Байчечи, Джеймс Миллер. У Бормата выйдет Персен, на, на пробу, к жаль будет вымышлен замена потом Саланки Саланке, Мар, Маркондес, Бемонт и Биллинг. Будет у Бормата. Что касается, друзья, про другой темп, то глобально карта матч не изменится. Ливерпуль продолжает атаковать, Ливерпуль продолжает забивать Друзья, в конце концов, уже на первой, уже в первой минуте второго будет шестый мяч. Забил Ливерпуль, автогол гол на мефа. Ливерпуль так, уэн. Yeah. Салах, передача, тренд. Подача Витрента, момент, и мяч Мефом. рот, там Луис Диас шел на дубль. Э, Мефом намагался прервать всю передачу, и мяч за в ситку. 6-0, Ливерпуль Забывающий один гол. Друзья, 6-0 рахунок. Але це ще був, друзі, не кінець, тому що на 62-й хвилині матчу Ліверпуль продовжує. Ліверпуль просто якийсь кураж, я не знаю, піймав у той день. Просто кисть, кураж, подача Робертсона, вратарь, Бор Мотоц удар мяч, без какого то Фермина, Роберта, порожний ворот, удар, гол. Гол 7-0, стейр рахунок. Роберта, Фермина. Мало того, что три голевые передачи сделал бразилец, так еще и забил Роберта Фермина, да? 7-0, стейр 7-0 просто неимоверный кураж э -э, ведли вера пуля. друзья, что про друзья, прошу, на 31 первом матче не Луис забыл, Дорогие друзья, про прошу. Роберт Фермина как раз забил на 31 первом матче, Дорогие друзья, будь ласка, увидимся. это Мохамед Салах выконовал передачи, мяч через место Бурова срикошетил и Роберт Фермина до конца пошел и ногой вот так пробил с близкой позиции и забил Роберт Фермина четвертый мяч. ну значит, с другой стороны матче Роберт Фермина робит дубль и Роберт выкону матча 7 0 на корес Ливерпуля. Ливерпуль продовжил ловить кураж на 80 матч, 8 й гвине 8-й мяч забил Ливерпуль. Атака, удар от карвали, гол и карвали забил, и карвали забил на 8-0 на 80-й хвилине. Пришла передача від Трента, Харви, Харви скидка, удар карвали, гол. Гол забивает Карвальо. на 80 й хвилине матчу. Голевая передача, друзей, прошу прощения, Коста Цимикас записал голевую передачу. Тренд видавал сами на кого Цимикаса передача. Ну, на потому буквально через 5 хвилин на 85 й хвилине матча кутовый до Ливерпуля Коста Цимикас подача вид удар головой Луиса Диаса и гол. 9-0 рахунок. Луис Диас 9-0. Стейрахуно. Коса Симик с голевой передачи. Луис Диас дубль. Оформляет колумбиец. В конце концов, друзья, Ливерпуль промагает Борому с рахунком 9-0. 27 серпня, 22 руку. Это перемога, и справедливо, одна из наиразгромнейших в английской премьер лиге. Мы не пригоды с перемогой Сити в 2019 году. Это вот гемп на 9-0 на выезде. А, Был перемогой Манчестер Сити, Уотфорд 8-0 громил. Але Ліверпуль граміть 9-0, і це щось було просто неймовірне. І справді. Ліверпуль, до речі, був дуже близький до рекорду. Ліверпуль мікі 10-й м'яч забити. Це взагалі було что щось просто неймовірне. А Ліверпуль по ділу перемагає. У Ліверпулі была шикарная реализация, Подивіться, за матч. 19 ударов, 12 площину и 9 голов. Шикарная реализация Ливерпуля у, у той день. 5 а, вот. ударов у это два 2 в площину. Владение 70 на 30. Влочезный 900 сутоконтроля у Ливерпуля Клопа 8 1 за кутовыми. За голевыми моментами 6-0. 6 Шесть голевых на год у Ливерпуля. 3 голевые на годы команды Клопа Просто-напросто за он не реализовала 681 передача у Ливерпуля, 589 передач из них были точными, 86% точности передач у Ливерпуля Ригина Клапа, 303 передачи у Бормата, 211 из них были точными, 69% точности передач, 3-0 по офсайду. С 19 ударов у Ливерпуля 12 ударов в площину, 6 ударов по взвороту, удар заблокованный. У Бормота з п'яти ударів, два удари заблоковані. Припущу, друзі. Один удар заблокований, одним влучення в каркасфері, два удара в стір, два удара по звору. Друзі, 12-10 по успішних відборах, 60% успішності у Бормота. 83 у Ліверпуля. 4-2 по сейвам, 17-3 по выносу мяча, 12-9 за прохопленным и 6-5 по фалам. Одна же автокартка была у Бормута, она а и крающий футболист в матче. Ну, это Роберт Фермин, да, 2 плюс 3 у Роберта, потому что 3 плюс 2, 3 голевые передачи. Ну да, 2 плюс 3, дубль, да, 3 голевые передачи. 2 плюс 3 у Роберта Фермина за один матч, фантастика. А то, что Ливерпуль, промагает Борма 9-0, э, разгромная победа Ливерпуля, 27 серпня 22 года, друзья, проведал да, мы цей матч, чемпионат Англии, сезон 22-23, 27 серпня, 22 рик, Энфилд, Ливерпуль, Борнмут, друзья, 9-0, Ливерпуль, промагает. Друзья, пожелаем Ливерпулю добра, Борнмуту добра, прекрасная команда, так Вам, друзі, вечерю серце, бажаю тільки добра, щастя. Не друзі, це щастя. Це добро. Бережіть себе, бажаємо тільки добра. Всім до Усім до нових зустрічів. Друзі, почасти.